Оттиск. Так непонятно, откуда слоится звук. Пахнет кудрявым снегом сибирских юрт. Крошится воздух, перестают дать стеной, а вот внебрачные дети плюют в стекло, полупрозрачные, как бабочки на свету. Это пока что живая трава, пялится на пластилиновый смех втроем. Некуда дети половину своих имен, автографы, послушных любовников, сверх смех отдаются в запястьях чужих домов, где-то в Китае, Палестине, Австралии, снежные барсы кричат и не видят тьму, то, что лежит во снеге, земле, песке, ты мое спящее большое животное на спине. Африка, берег внутри. Пузами кверху, греет в боках, ты говорил, ты придумывал мне слова, китообразные брови, смеющиеся, как женщины тискают женщин, любят друг друга в носы, пахнет запах, мягкая пена волн. То, что осталось, потом заберешь с собой. В ней есть что-то от суперчеловека. Возможно, форма черепа, разрез глаз, вырез от подбородка и до глубокой впадины пупка, процедура погружения в нечто. К примеру, личный бассейн с кислородным баллоном на лопатах, с личным инструктором в круглых очках, с кардиозалом, плод и начальная цена, что-то вроде распродажи, только цены ползут вверх. Только я не умею плавать, только я не хочу учиться плавать. Ей не хватает то этого, то того, иногда чувство такта, иногда рифмы, шума вокруг или плоского прожигания жизни, чего не важно, человек должен всегда стремиться, реализовывать материнский инстинкт, иногда с детьми, иногда с горстью золы, торопиться и торопиться, выдавать больше самого себя, как очередь АКМ. Примерная биография, никаких амбиций, сплошная филяция, орнаментально, округлый, гребнеобразно, ты планешь на стекле дивана, зона ответственности за чужую биографию, первого выпотрошенного сиволюца, горит вода под глазами, горит вода, горит сегодня, горит вчера. Может быть, мы бы ушли на юг, с рюкзачком дискавери бы ушли, отрастили себе перепонки и чешую, как у того мифического полудракона, пугали еле ночных купальщиц, пока Бог не пришел врубить нам головы. Боги боятся слов, им предпочтительнее молчать, жевать амброзию, сохранять нейтралитет по отношению ко всем происходящим правдам, получается просто пиздец, фрустрация, растерянность, импотенция, полный отказ от спиртного, от курения мяса, плотский смысл, плотских мыслей разжижения мозга, останется умереть, висеть незамазанным пятном на потолке над кроватью своих любовников. Там, что и крошенный город, потреснутый храм, мало земли, мало соли в седых рукавах, что по весне оседает на мокрых щитах. Пара входила, их было, и не было сил. Вращай монету свою, подбрасывай вверх дном, по закону подлости упадет ребром, звякнет бумажной семгой, отравленным веретеном, покатится по умному дому на двор, одарю отдам в лето чужую боль, первую с порванной рукой, там рыба стучит в стекло пушистым крылом за моим окном. Спасибо.